Большинство мест в будущем парламенте республики займут депутаты от пропрезидентской партии «Единая Россия», которая набрала чуть больше 70% голосов. На втором месте партия скандального Владимира Жириновского с результатом 8,5%. В итоге места в парламенте Крыма получили 70 пропрезидентских единороссов и 5 депутатов от партии ЛДПР. Доволен. Но я голосовал за, за демократическую партию, и за Единую Россию. Не, ЛДПР, я как-то, ну, Жириновский шкодный такой мужик, но я бы я бы не сказал, что он, он хороший человек, да. А вот Единая Россия, да. Это выбор большинства. В аптеках, чтобы цены изменились и были такими, как, в общем-то, они должны быть. Коррупция исчезла, но это не будет никогда. Меня удивила ЛДПР, честно говоря, потому что я воспринимаю Жириновского как клоуна. Правда, не глупого, но клоуна все-таки. Самопровозглашенный глава республики Сергей аксена утверждает, что выборы прошли гладко. Между тем наблюдатели указывают на массовые нарушения в ходе голосования, а политические оппоненты обращают внимание на низкую явку избирателей, которая не дотянула и до 53%. В то же время за час до закрытия избирательных участков эта цифра составляла 45,5%. Межлиси крымско-татарского народа, в котором накануне, напомним, был проведен незаконный обыск, заявили, что в Крыму на избирателей оказывалось давление, как перед выборами, так и в день голосования. Позиция украинской власти – выборы недействительны и не имеют никакой законной силы. Генпрокуратура Украины уже завела уголовное дело за их проведение, ведь Крым – по-прежнему территория Украины. Выборы не имеют никакой юридической основы, то есть они никчемны, они не имеют никаких правовых наследков. Проведение этих незаконных выборов – это, по сути, фактом вчинения злочину направленного на поваление існуючої власти в Украине. Криминальным кодексом, статтею 109, передбачено покарание в виде 10 років позбавлення воли. Кроме Украины заявили, что не признают результаты выборов в Крыму, Евросоюз и США. Анастасия Остраушка, Екатерина Лысенко, Дмитрий Гришко, Алексей Русских. Служба новостей «Волна», Симферополь.